Вы на канале «Аудиоучебник. География 8 класс». Авторы: Алексеев, Николина, Липкина, Болысов, Кузнецова. Параграф 51. Сельское хозяйство, животноводство. Каковы особенности животноводческой отрасли? Животноводчество обеспечивает нас такими необходимыми продуктами питания, как молоко, мясо, яйца. Кроме того, из кожи, меха и шерсти шьют обувь и одежду. Из продуктов и отходов животноводства получают некоторые корма, например, костную муку, лекарственные препараты, лечебные сыворотки, гормональные препараты и другие. На долю животноводства приходится чуть менее половины стоимости всей продукции сельского хозяйства. Однако примерно 3/4 себестоимости животноводческой продукции – это затраты на производство, хранение и расходование кормов, поэтому животноводство и его продуктивность тесно связаны с растениеводством и с размещением естественных кормовых угодий, сенокосов и пастбищ. Крупнейшие потребители продукции животноводства – большие города и агломерации, поэтому крупные животноводческие комплексы и птицефермы выгодно размещать в пригородных зонах, где развита транспортная сеть. Нет недостатка в трудовых ресурсах, а главное – близко потребитель. Надо сказать, что наши предки потребляли мясо гораздо меньше нас. Например, в начале 20 века душевое потребление мяса в семьях крестьян Европейской России составляло примерно 15 килограмм в год, в семьях рабочих – 23 килограмма, а в конце советского периода в 1980-е годы 60 килограмм и 82 килограмма соответственно. В 1990-е годы производство мяса в России сократилось более чем вдвое, а потребитель примерно на треть. Аналогичная картина и по другим продуктам животноводства – молоко, яйца. В России скотоводство, свиноводство и овцеводство – наиболее крупные по объему производимой продукции отрасли животноводства, но в разных странах мира свои особенности, связанные с природными условиями, традициями, уровнем развития. В наши дни все большая доля скота сосредотачивается в хозяйствах населения, личных, подсобных и фермерских. И если в 1970-е годы в сельскохозяйственных организациях находилось 78% крупного рогатого скота и 80% свиней, а в хозяйствах населения, соответственно, 22% и 20%, то в 2011 году на сельскохозяйственные организации приходилось 46% крупного рогатого скота и 66% свиней, на личные подсобные 46% и 30%, а на фермерские хозяйства 8% и 4% соответственно. На развитие животноводства влияют особенности размещения кормовых баз и основных потребителей. Какова специализация скотоводства? Скотоводство, разведение крупного рогатого скота, имеет различные направления: молочное, основная продукция молоко, мясо молочное, мясное, в зависимости от состава кормовой базы и пород животных. Для молочного скота наиболее пригодны зеленые пастбища с разнотравьем, а в составе стойловых кормов необходимы сочные, силос и другие, и грубые, солома, сено, корма в сочетании с концентрированными комбикормами. Для мясного скота пригодны и более засушливые пастбища, а в составе стойловых кормов сочные корма могут отсутствовать, поэтому молочное скотоводство распространено в более увлажненной лесной зоне, а мясное – в степной и сухостепной. Однако такое естественное разделение труда претерпело изменения вследствие того, что сельское хозяйство лесной зоны испытало наибольшее сокращение числа работников. В результате быстрый рост городского населения привел к тому, что производство молока на душу населения в центральных, наиболее урбанизированных районах России ниже, чем в среднем по России. Для обеспечения потребностей страны пришлось развивать молочное скотоводство в степных районах, где вместо пастбищных кормов из-за дефицита пастбищ при высокой распаханности территорий молочный скот потребляет полевые корма, то есть произведенные земледелием. Например, высокий уровень производства молока на душу населения был достигнут в центрально-черноземном районе. Особо следует отметить юг Западной Сибири. Душевое производство молока там в значительной степени выше среднероссийского, в основном за счет развития молочного скота в подтаежной полосе с большими площадями пастбищ и сенокосов, Алтайский край, Хакасия. Крупный рогатый скот молочного направления преобладает во влажных районах лесной зоны, мясного направления – в засушливых степных, где разводят свиней и овец.
Свиноводство базируется на полевых кормах, получаемых от растениеводства. Для него особенно важны концентрированные корма, поэтому свиноводство наиболее распространено в сильно освоенных и самых распаханных земледельческих районах. Это лесостепная и степная зоны, в которых выращивают различные зерновые культуры – сахарную свеклу и подсолнечник. Как корм используют отходы сахарного производства, жом и маслобойного жмых. Наибольшая концентрация свиноводства в России в Краснодарском крае. В свиноводческих хозяйствах вблизи крупных городов используют привозные концентрированные корма. Свиноводство отличается высокой продуктивностью и малым периодом восстановления поголовья. Это очень эффективная отрасль, как и птицеводство, поскольку затраты быстро окупаются. Овцы и козы относятся к мелкому рогатому скоту. Овцеводство ориентировано в основном на пастбищные корма в степной и сухостепной зонах. Наибольшая их концентрация в восточной, более сухой части Северного Кавказа, в Поволжье и сухих степях Западной Сибири, близ границы с Казахстаном, степной части Читинской области, где незначительный снежный покров позволяет содержать овец круглый год на подножном корму. Для овцеводства характерны сезонные перегоны стад, например, на Северном Кавказе, с зимних равнинных пастбищ на летние горные и обратно. Наиболее ценный продукт овцеводства – шерсть. С одной овцы получают до 4-6 кг шерсти ежегодно. Высококачественную шерсть дают тонкоронные и полутонкоронные овцы. В лесной зоне разводят в небольшом количестве овец мясо шубных пород, например, романовский. Свиноводство наиболее развито в районах выращивания зерновых культур, свеклы и подсолнечника, где оно лучше всего обеспечено кормами. Овцеводство в основном привязано к пастбищным кормам в сухих степях. Подписывайтесь, ставьте лайк.